Так, чтобы устранить скрип, откручиваем защиту. Какая-то маленькая, но это защита. Болтики на 8. 4 штуки. Нет, больше. Больше? Да. Все есть. Причем уже 2 гайки и 1 саморез. Вот еще один. И вот еще один. Вот один. И вот второй. Потом 3, 4, 5. Чтобы устранить скрип Панели. панели. Не разбирая панель. Ни один дилер еще не нашел, как устранить этот скрип. Саморез. Пока все крутится хорошо. А мы на смазочку их посадим. ЛМ, ликвимолевскую ЛМ-50, она влагостойкая очень. Хорошо работает и в подшипниках, и как смазка для болтиков. Можем медянку. Оп. Оп. Вот защитка. Вот и все. О, даже с шумкой. Да. И номер шумки даже есть. Ну, уже. навряд ли надо вымыть ее. Так, сняли защитку. Так, где наш патрубок? Вот он. Вот. Видно, не видно. Вон он, да, видно. Он находится на колоколе, Вот над так. коробкой. О, тихо. Вот он. Пальчик мой видно, нет? Сейчас. Да, я тебя подсвечу вот так вот лучше. Да, стоп. Вот да, он. вот он. Видно. Все. Над Его колоколем. надо укоротить буквально на сантиметр. На сантиметр режем? Да, ну 1,5, 2 даже режь, ничего страшного не будет. Хорошо, сейчас я только возьму одну штучку, кусачки. А пока по баллонам были вопросы. По баллонам. Отверстия нештатные, отверстия запиливали. Новые делали. Нет, одни на штатные, одни на новые. Одни на штатных, вот подсказывают мне, а вторые на новых. То есть под одну делали. Антикоррозийка сделана офигенно. Ну, слой очень хороший, я скажу. Но только вот это вот, сейчас, вот, это пластиковый, этот, как его, накладка пластиковая так закручена в кузов прям. Защита бака тоже. Антикор хороший сделали. Да, антикор классный. Что еще? Отбойники. Вон как стоят. Ну, это они сейчас на этих побольше просто. Те были маленькие отбойники, а эти побольше уже. Поэтому... Сошки вот проржавели вот. уже. Да, есть такой косяк. Ну, ладно, поэтому не страшно. Сошки. Защита Хорошая на баке. Да. Присутствует 3 миллиметра. О. Грубо говоря, ну, даже может быть. Так, режем трубку. Подсвети-ка. Я попробую сейчас сначала отколупать, засунуть свои ручки. Как-то вот буду снимать, чтоб хоть что-нибудь видно было. С моими толстыми руками придется подурить голову. Главное, не кривыми. Слушай, может быть, попробую их ножом мимо? Можешь ножом отрезать. Потому что кусачками хорошо, Но ножом лучше. ножом вот так вот. Ага. По поводу этих, как его, на мостах, сапунов. Выводить обязательно. Выводить надо обязательно. Задний он начал был дергать, аж пшикнул. Не пшикнуло, а давление. Давление стравилось. Ну, то есть не рабочий ни хрена. Уже заклинило. Заклинивший. Передние и Живые. раздатка живые. Раздатка находится вот здесь. Где? Вот здесь. Вон там, короче. Прямо над уровнем кардана, крестовинки. Крестовина.
задней, переднего. Так, смотрим. Это вон. Ты мне тут как-то свет убрал. Да? Ну блин, ладно. Ни хрена неудобно. Сейчас дам. Пожалуйста. Как сегодня набрал магнит. Давай кое-как, да надо ты резать там. Чтоб по пальцам не ставишь. На провод лишний не черкнуть. Хуйня это у вас. Тише, тише. А у вас стоит как иномарка. Вот, режем. Его режем. Пипи. Пипи. Короче, где-то сантиметра 2 резанул. Да. Режем. Эх, чуть-чуть наискосок пошел. Ничего. О, Вот так вот. ну как по заводу был. Ну, Почти. идеально. О. Я думаю, сейчас мы избавимся от нашего Может надо было ровнее скрипения. подрезать? Не. Да не, я думаю, нормально будет. Ну, посмотрим. Все. Потом в движении расскажу, покажу. Не, все, он не дотрагивается. Не дотрагивается? Ну и все. Значит, все будет гуд. Ну, я бы хвостик, может, еще подрезал бы на всякий пожар. Ну, для Ну, подрежь. подстраховки просто. Успокоение души фэншуя. Ага. А. Так что так вот. Вот так вот машинка выглядит снизу. Вот так вот свет. Видно, нет? Видно. Хорошо видно. Я подлезу, покажу. Ой, не знаю. Вот она, да. Вот, видите? Трубка эта. И вот она упиралась в коробку уже. Коробку с раздаткой, так как подушки ходят ходуном. Ага, все. Поэтому есть... Сейчас ровнее сделаем И все. и все. Так что вот такое вот чудо. Ну, это ж конструктор. Доработай сам для себя автомобиль. Чтобы успокоение души было. Зато есть чем заняться. Да. Не для скуки. Автомобиль не для скуки. А для развлекухи. Скажем так, для мужской руки. И... Вот, сюда хреново видно, ну ладно. На ощупь будем делать. А почему вот они не вывели, блин, как в этих иностранных, блин, в этот, как его, в моторный отсек, блин. Но. А так легче было. А, ну да, точно. Чтобы нам было попроще. Да. Режется, но там нет. Режется что-то. Точно режется. Кажется, буду кричать: кривые руки, бля, отрезать не может трубку. Уже ж отрезали это. Подравниваем. Все. Есть. Хвостик подрезали. Всё. Твой любимый хвостик мы подрезали. Так что вот. Вот. И вот. Попробуем. Не получается. Все. Потом сниму О, свет забыл. при езде. Неужели уши будут спокойные? Все, всем пока.